Димаш, Пока вы кашляете, я хочу это. молодец какой. У нас, у казахов есть... Президент, я знаю, вы уже сказали. И В общем, хотите меня накрыть? уважаемым людям у нас дарят шапан. И хочу воспользоваться моментом. вообще. Спасибо, давайте, да. Вот чем я... Вот такие вещи есть только у меня и у Николаса Кейджа. Больше ни у кого такого нет. Спасибо вам огромное, А вот Димаш. теперь вернемся к вопросу про единственного президента. Вы по-прежнему считаете, что это не Назарбаев? Это зависит... Ну как, я считаю, что... мы вообще, если честно, с Игорем Яковлевичем про другого подумали человека. Да. Своя рубашка ближе к телу. Вы...